И всем привет, дорогие друзья, с вами Смайлов Руслан. И сегодня я буду обозревать видеообзор игрушек Шикрова трансформера Тобота Игрека новое приключение. Ну так вот, в это дело вам покажу. Помните, в предыдущей серии я вам показал Тобота С, вот эту полицейскую машину. Ну так вот. Так что давайте покажу вам Тобота Игрека новое приключение. Ну такой Тобот Y. Очень хорошая, классная игрушка. Летает в самолете. Это называется вертолет. Летит очень классно. Мне его тоже подарили его давно. Очень классная игрушка. Можно его трансформировать его. Ай, пусть. Вот такой Тобот Y. Очень клевая выглядит игрушка. Вот трансформировал я его. Очень классно он двигается. У него двигаются ноги. Зато шпагат умеет делать. Колени двигаются. А голова не двигается. Кисти зато сгибаются. Руки потом. Будем все время падать, ничего страшного. Игрушка очень хорошее качество. Мне она нравится. Вот рекомендую вам купить. Рекомендую. Игрушка очень хорошая, классная. Всем рекомендую купить. Тобот Y трансформация. Готово. Полетали. Так что вот. Подписывайтесь на мой канал в вашем комментарии. Ставьте вверх лайк пальцем вверх. И всем пока, дорогие друзья. С вами Смайлов Руслан. Пока.